Какое имею я чудное право, его дал Господь мне страданием своим. Так просто теперь, без посредников, прямо, как с другом, беседовать с Богом самим. Могу я открыть Ему все мои тайны, поведать, о чем так томится душа, сказать сокровенные сердце желания, и верю, что Он понимает меня, когда мое сердце тоскою объято, когда в тишине слезы горькие лью, души моей боль в Его руки веряю и знаю, Он слышит молитву мою. Когда вдалеке без друзей я страдаю, Он с нежностью мне их спешит заменить. Когда же пред Ним я в смиренье смолкаю, то Он начинает со мной говорить. Слова Его сладкие, полны утешения. Он так говорит, как любимый Отец. Меня призывает к любви и смирению, пасет, как пасет добрый пастырь овец. Он кротостью учит меня и терпению, людей, чтоб любила, не помнила зла, к ошибкам других проявлять снисхождение, как Он, чтоб прощать я обиды могла. Молю, чтоб послал мне учитель способность все эти уроки в душе сохранить, чтоб виден во мне был божественный образ. Хочу на него я похожую быть. Аминь.